Советский Союз – страна большая, с мощной экономикой, богатыми ресурсами. Так что все эти блокады и санкции он уж как-нибудь переживет. А вот по союзникам Вашингтона, которые гораздо больше зависят от внешней торговли, политика ковбойских наскоков на нормальные экономические связи бьет куда сильнее. A new generation of Cadillacs, new body, new chassis and suspension, new engine. The 77 Cadillac DeVilles, the Fleetwood Brougham, a superb ride and room where it counts. Comfort, luxury, security, and a lot more. But you'll have to drive it to believe it. Cadillac! Cadillac! The next generation of luxury cars at these Cadillac dealers. О чем мы мечтаем? Об исполнении желаний? О том, чтобы обрести свободу? Или о том, что мы нечто большее нас самих? Ответы на все вопросы лежат там, в месте абсолютной свободы, где нет закона, возможно даже там, где нет реальности. N Foundation представляет история жанра антиутопия. Акт 2, глава 2. Миф о спасении. СССР во второй половине 70-х уже почувствовал на себе все практики построения развитого социализма. Эпоха застоя стремительными темпами начала разрушать страну изнутри, а со вступлением советского строя в афганский конфликт кризис власти стал только увеличиваться в размерах. Но никто уже не верил в построение великой социалистической утопии. Оставалось только бесконечно стоять в очереди за предметами первой необходимости. Именно в 1979 году, да и то всего в количестве 196 копий на 262-миллионную страну, вышла философская притча Андрея Тарковского «Сталкер». Впрочем, это не было ничем из ряда вон выходящим. Кроме, пожалуй, Иванова детства, да и то с некоторыми исключениями, другие картины мастера воспринимались чиновниками с неприязнью. Холодная война режиссера с советской системой закончилась вскоре после премьеры антиутопической истории о поиске веры, надежды и в каком-то смысле самого себя в таинственном месте, названном зоной. Это, понимаете, вот сейчас делать вид, что Тарковский не жил в постоянном стрессе от того, что он понимал, кто он, какой стати, и то, что действительность закатывала его в асфальт, во всяком случае, до картины «Сталкер», со «Сталкером» все изменилось, это правда. Дорогая моя, мир непроходимо скучен. И поэтому ни телепатии, ни привидения, ни летающих тарелок, ничего этого быть не может. «Сталкер» стал последней картиной, снятой Тарковским в СССР. Он уедет в Италию для работы над фильмом «Ностальгия» и уже никогда не вернется на родину. Тарковского также можно смело назвать соавтором сценария к «Сталкеру», хотя официально его написали только братья Стругацкие, создатели оригинального произведения «Пикник на обочине». Режиссер постоянно отбраковывал материал, присылаемый Аркадием и Борисом. Да и сами съемки получились ужасно долгими и были сопряжены с различными трудностями, вроде потери огромного количества материала при проявке в лабораториях Мосфильма. В конце концов, с третьей попытки съемочный процесс закончился успешно в декабре 1978 года. Сюжет фильма знакомит нас с тремя главными героями произведения. Профессор, человек науки, стремящийся понять зону с позиции ученого. Вместе с ним в поход идет писатель, прожженный циник,
уже порядком исписавшийся автор, ищущий вдохновение, а ведет их к центру зоны, в комнату, где исполняются самые глубинные желания человека, сталкер, юродивый, уже отсидевший несколько лет за незаконное проникновение на территорию, окутанную туманом. В процессе этого мистического путешествия они найдут ответы на вопросы, постоянно мучающие героев. Когда мне говорят, что вы думаете по поводу «Сталкера», я теряюсь. Потому что я никогда не думал о том, чтобы «Сталкер», скажем, или другой мой фильм какой-то принадлежал какому-то определенному жанру. Я не знаю. Скорее, это как-то какая-то притча, так сказать, парабола, чем научная фантастика. Откуда мне знать, как назвать то, чего я хочу? И откуда мне знать, что на самом-то деле я не хочу того, чего я хочу? И если предыдущая картина Тарковского «Зеркало» была довольно сложна для понимания, будучи сугубо личной картиной режиссера, то «Сталкер» получился гораздо приземленнее, выполненный по всем классическим законам европейского кинематографа. Глазами автора в итоге стал Александр Княжинский, третий по счету оператор фильма. Через его объектив мы сможем наблюдать, как бедный, находящийся то ли в стадии разложения, то ли на пороге глубокого кризиса внешний мир, снятый в одноцветной палитре, так и яркий, красочный мир зоны. Ясно, что режиссер разделил эти два пространства, исходя из их смыслового наполнения. За границами аномальной территории находится земля безверия, земля, где нет никакой надежды, когда внутри царит атмосфера абсолютной свободы как духа, так и тела, но только для тех, кто действительно верит хотя бы во что-то. Те, кто создает свой собственный мир в кино, как правило, являются поэтами. Никто ни копейки не заплатит за поэзию. Но кино будет существовать только благодаря сопротивлению этих поэтов. Потому что гораздо удобнее нравиться, чем не нравиться. А важно не нравиться. Кино – великое искусство. Несмотря на то, что сейчас мы видим его полное падение, это ничего не значит. Искусство всегда, я бы сказал, постоянно и непрерывно находится в состоянии кризиса. Да не трогайте же вы! Да вы что? Спятили? Вы что? Я же говорил, тут не место для прогулок. Зона требует к себе уважения, иначе она карает. Актерский состав в лице Александра Кайдановского, Анатолия Солоницына и Николая Гринько исполнили одни из лучших работ в своих карьерах. Конечно, самой большой метаморфозе подвергся актер самого Сталкера. Полная противоположность слабого и помешанного проводника в зону. Кайдановский был человеком жестким и принципиальным. То есть театр я сразу же возненавидел, потом меня оттуда выгнали. И, слава богу, пригласили в кино. Но вот это ощущение твоей полной зависимости, твоей полной несвободы, твоего отчаянного положения, в котором пребывает каждый артист, но тщательно это скрывает, меня всегда приводило в такой, в ужас, что ли. Я страдал от этого. Алиса Фрейндлих, хоть и появляется всего на несколько минут в данном фильме, также раскрывает свой талант великой актрисы. Все на пределе. Это на пределе. Так, внимание. Так, все по местам. Мотор. И тогда он просто подошел ко мне и сказал: пойдем со мной. Я пошла. И никогда потом не жалел. Никогда.
И горя было много, и страшно было, и стыдно. Но я и никогда не жалела, и никогда не завидовала. Просто судьба такая, такая жизнь. Мы такие. Происходящие события мы наблюдаем под музыку Эдуарда Артемьева, написавшего композиции не только для предыдущих работ Тарковского, Соляриса и Зеркала, но и для культовых фильмов Никиты Михалкова «Свой среди чужих», «Чужой среди своих» и неоконченная пьеса для механического пианино. Сложно описать, насколько фантастическая притча «Сталкер» Андрея Тарковского повлияла на весь кинематограф. Картина стабильно входит в десятку лучших произведений в истории кино. В любви к этому фильму признавались сотни режиссеров, сценаристов и других деятелей как кинопроизводства, так и культуры в целом. «Сталкер» — это и есть аномалия, впрочем, как и сам Андрей Арсеньевич Тарковский. Вообще, зачем человек живет? В чем смысл человеческого существования? Использовать наше пребывание здесь, на земле, для того, чтобы духовно возвыситься. Это означает, что искусство должно наше служить только для этого. Если бы, скажем, я избрал другой принцип и смысл жизни для себя, очевидно, и искусство для меня выглядело бы в другом смысле, и я бы должен был изобрести что-то другое. Но в силу того, что я свой смысл существования человеческого определяю именно таким образом, мне кажется, что и искусство должно человеку помогать развиваться в этом направлении. То есть, короче говоря, искусство служит для того, чтобы помочь людям духовно измениться, вырасти. Ведь я раньше думал, что от моих книг кто-то становится лучше. Да не нужен я никому. Я сдохну, а через 2 дня меня забудут и начнут жрать кого-нибудь другого. Премьера в мире, не в октябре или в России, а в мире. Начальство не считает мою картину достойной этих первых экранов. Пусть им будет хуже. Пусть в России смотрят их дерьмового Герасимова. Просить я их, конечно, ни о чем не буду. Хотя и на премьеру не пойду. Пора понять, что ты никому не нужен. И соответственно с этим себя вести. Следует быть выше этого. Я все-таки Тарковский. А Тарковский один, в отличие от Герасимовых, которых несть числа. Мое дело снимать фильмы, если дают, и не участвовать в свалке, суете среди так называемых художников. Из дневника Андрея Тарковского перед выходом в прокат фильма «Солярис». Московская премьера «Сталкера» состоялась в мае 1980 года в кинотеатре «Мир». Vincent Price, Christopher Lee in the oblong box. Tomorrow on the 4:30 movie. Erwarte Landungsbahn Rot 2. Anleihen. Landung hoch. Let me tell you about my mother. «Бегущий по лезвию» Ридли Скотта является новой вехой в истории жанров антиутопия и киберпанк. Являясь по сути неонуарным детективом, Blade Runner задается такими вопросами, как «Что делает человека человеком?», возникает ли эмпатия между искусственными людьми и настоящими, этично ли вообще иметь в собственности существ, практически идентичных своему создателю. После оглушительного успеха фильма «Чужой», который собрал в 9 раз больше своего бюджета, Скотт проснулся знаменитым, и как раз следующим проектом британца стал «Бегущий по лезвию». На съемках творился производственный ад. Ридли включил в себе внутреннего перфекциониста и делал несколько десятков дублей даже ничего не значащих сцен.
Также некоторые декорации не были доделаны вовремя. Их пришлось закрывать туманом, оттого его так много в этом фильме. Отношения главных актеров Форда и Янг были очень натянуты, из-за чего пришлось изменить одну из важнейших сцен взаимоотношений между их персонажами. What was it like working with Harrison Ford, especially in the love scenes? Can't help it, I've got to ask it. No big deal. No big deal. No big deal, folks, really, no. Harrison was very, it wasn't, my heart didn't beat, with romantic love fever. Well, you're too busy perspiring all of the time. I'm too busy working on my own character to really be concerned with Harrison at that time. And Harrison is really too busy working on his character to really be concerned with me. And it's very strange that would be the case in a love scene where, two people are coming together there. But because of the nature of that love scene, because it's very violent, I mean, it's not exactly the most tender love scene you've ever seen. Также стоит упомянуть конфликт Форда и Скотта. Основывался он на том, что сэр Ридли считал Декарта репликантом, хотя сам актер, как и сценаристы, прописывали его как человека. I think he absorbs and he thinks about the possibilities of that, yeah. But I think there was never a scene where he would say it or speak it, you see. Instead, he would say with great irony and as if he almost hated himself when he describes to a replicant that it's not her innermost thoughts that she's having, it's Descartes' niece, and she doesn't believe him, so he's able to describe a couple of details that he knows from her file is in her head. They jumped the shuttle off-world, killed the crew and passengers. We found the shuttle drifting off the coast 2 weeks ago, so we know they're around. Embarrassing. Вообще, в оригинальном произведении Филиппа Дика «Мечтают ли андроиды об электроовцах» действительно были размышления главного героя о том, является ли он человеком, но в фильме никаких вразумительных намеков на это не было дано. К тому же, этот сюжетный ход практически полностью разрушает один из главных нарративов фильма о взаимодействии между двумя, хотя и похожими, но слишком разными сущностями. Нужно понимать, Blade Runner не был авторским проектом Ридли. Оттого у него нет какой-либо монополии на истинно верную трактовку произведения. Тем более, публично он начал отстаивать эту позицию только спустя годы после театральной премьеры. Фильм встречает нас одним из самых лучших виртуальных городов в истории кинематографа. Лос-Анджелес 2019 года получился действительно выдающимся фантастическим городом, отсылающим прежде всего к солнечному метрополису Фрица Ланга. Конечно, антиутопический нуар мы видели еще в Альфавилле, но здесь эстетика черного жанра, кажется, повлияла не только на общую композицию картины, но и плотно вошла в сюжетные линии и характеры героев. Прежде всего, отпечаток нуарного стиля можно увидеть в главном герое, Декарте. Это отставной полицейский особого отдела по поимке репликантов. Его бросила жена, он страдает от алкоголизма, у него нет какой-либо цели в жизни, кроме как уйти на дно. Рэйчел, репликант последней модели, исполненная актрисой Шон Янг, естественно выполняет функцию роковой женщины. Связь с ней опасна для жизни и дальнейшей судьбы Декарта. Также для нуара характерна как коррупция, так и всесилие полиции. О первом говорит само нахождение Рэйчел на Земле, что противоречит законам планеты. О втором заикается начальник отдела блейдранеров капитан Брайант, сыгранный Майклом Уолшем. Противостоит отставному алкоголику команда из 4 репликантов под предводительством Роя Батти. Антагонизм между героями Форда и Хауэра виден невооруженным взглядом.
Рой Батти целеустремлен, у него есть за что бороться. Также у него есть воля, чтобы исполнить свои замыслы в жизнь. Он силен и очень умен, что делает его полной противоположностью Декарта. В конце картины Рой также одерживает моральную победу над неудачником-детективом, доказывая, что он, возможно, более человечен, чем главный герой. In this and Nighthawks both, characters that are sort of villainous, but yet maybe not completely so. How do you feel about that? Do you like villains? Do you want to temper them with more honest characteristics at the same time? I don't see the villain so much. I think Harrison is the villain. Oh, this is okay. Definitely. No, let's talk about that now. Harrison is the villain. Why is that? He's trying to keep you from doing something, isn't he? And they say they sort of found a spaceship and people got killed, but you never see that happen in the film. It's just one of the stories they give you that they are a bit dangerous. But I mean, you know. Whereas the thing you're trying to do in Blade Runner is quite a bit different, isn't it? You want to stay alive. Yes, I want to. We've given by our engineering master, we've been giving 4 years, and I'm enjoying life, and I want more than 4, maybe 5, you know. And that's the goal, and then he refuses to do that. Quite an experience to live in fear, isn't it? That's what it is to be a slave. Все эти события мы видим вместе с музыкальным сопровождением Вангелиса, одного из самых талантливых композиторов экспериментальной музыки. До этого он написал блестящий саундтрек к спортивной драме «Огненные колесницы», получивший несколько Оскаров, в том числе за лучшую музыку в 1982 году. ακόμα πιο διάσημο. Неспешный эмбиент с нотками джаза и New Age считается, возможно, лучшей работой Вангелиса за всю его карьеру, а композиция Blade Runner Blues навсегда останется примером идеального нуарного саунда. «Бегущий по лезвию» разделил жанр антиутопия на до и после и окончательно сформировал жанр киберпанка. Все произведения, вышедшие после, где фигурируют схожие темы и вопросы, поднятые в Blade Runner, невозможно рассматривать не через призму этой знаковой кинокартины. Необычно много народа ранним утром выходного дня было на улицах столицы. Целыми семьями шли советские люди на избирательные участки. Они шли голосовать за кандидатов народа, лучших представителей рабочего класса, колхозного крестьянства, интеллигенции. С партией связывают советские люди свои успехи, свершения, планы на будущее. И глубоко знаменательно, что первыми кандидатами были названы представители Ленинской партии, ведущие силы нашего общества. На атмосферу нынешних выборов огромное влияние оказала речь кандидата в депутаты Верховного Совета РСФСР, генерального секретаря ЦК КПСС, председателя Президиума Верховного Совета СССР Константина Устиновича Черненко.
Съемки ретро-футуристической антиутопии «Бразилия» начались в 1984 году. Символично, что первый вариант названия картины назывался 1984,5, одновременно отсылаясь на классическую антиутопию Оруэлла и на знаменитого итальянского режиссера Федерико Феллини и его выдающийся фильм «8,5». Терри Гиллиам однажды пошутил о том, что режиссер второй полнометражной экранизации 1984 Майкл Редфорд уже забрал название ленты в виде цифр. Вообще, Бразилия явно тяготеет к наследию романа Оруэлла. Здесь и сходство Уинстона с персонажем Джонатана Прайса, клерком Сэмом Лаури. Невзрачный, серый человек бросает вызов тоталитарному обществу, прежде всего внутри себя. И если для Уинстона способом эскапизма служил личный дневник, то для Сэма это его мечты. По сути, эти мысли преступления и толкают их на протест. Триггером становится девушка. В Бразилии это Джилл Лейтон, сыгранная Ким Грейст. In your opinion, defines a classic? Anything I'm not in, apart from Brazil. Brazil's a classic. Something that's, I suppose, kind of timeless, which is why, again, I'm sorry to speak about myself, is why Brazil continues to be shown and be seen and finds a new audience. Something that has a timeless quality to it. And anything with Jimmy Stewart in. And do you think classic films are still relevant today? Absolutely, yeah, absolutely. I just driving through Leicester Square saw that Paths of Glory is showing, and yeah, incredibly relevant. I'll be there as soon as I can. Yes, thanks. Bye. На этом базисе Гиллиам построил сюжет своей черной комедии о бюрократии, создав неприглядный новогодний дизельпанк. Некоторые критики видят и кафкианские мотивы в истории Гиллиама, что роднит ее с фильмом «Процесс» Орсона Уэллса. В общем-то, оптика использования Уэллсом для съемки «Процесса» прекрасно применима и к Бразилии. I don't quite know how to put it, because you say it's not set in the future. I mean, is it set in today? No, it's actually set in both the past, present, and future. I was trying to do, in a way, what I do in the cartoons, where it's like a collage, where you mix engravings and paintings and everything. So I was mixing the past, present, and future all in one thing. So they wear clothes that maybe are from the 40s, drive little Messerschmitt bubble cars from the 50s. The technology is a mixture of something old, something new. Because you've got a microwave oven in there, yeah. So that doesn't quite fit in with the bubble cars. This is true. So it's a complete mix-up. Yes, it's very confusing. I don't understand it. Интересно, что на монтажном столе мнения Гиллиама и продюсеров по поводу финала ленты сильно разошлись. Примерно такой же конфликт был и у Ридли Скотта при работе над «Бегущим по лезвию». Тогда Скотт проиграл, но позже ему удалось приложить руку к последующим версиям картины. Гиллиаму же удалось продавить свою специальную 132-минутную версию, и Universal, как прокатчики картины в Северной Америке, были вынуждены пойти на уступки. Режиссер даже вступил в публичную полемику со студийными боссами через журнал Variety. Некоторые проблемы были также и с кастом фильма. Изначально Гиллиам хотел взять на роль Сэма Лаури молодого Тома Круза, а роль Джилл могла уйти Джейми Ли Кертис. Впрочем, роль суперзвезды в этом фильме ушла Роберту Де Ниро, при виде которого возникает комический эффект. Де Ниро стал известен и популярен благодаря образам серьезных гангстеров из фильмов Скорсезе, Коппола и Леоне. Здесь же смотрится несуразно в роли нелегального инженера-ремонтника. Bobby falls, I think, into the realm of method acting. And he prepared and prepared. He was coming months in advance.
with bits of costume. We built parts of the set so he could work on. He was so meticulous, and it was strange. It was almost as if his character was what the film was about, because the amount of work that went into providing him all the things that he needed to work with was rather disproportionate to what was going on. And he came, and he's extraordinary, but the one thing I could never get my head around is the fact that Bob De Niro might be nervous ever. Являясь в первую очередь сатирической комедией, Бразилия постоянно шутит над всем происходящим на экране, что порой забываешь о той трагедии, которая произошла с этим обществом. Персонализацией этой трагедии стал Джек Линд, карьерист и профессиональный бюрократ, сыгранный Майклом Пейлином, с которым Гиллиам работал еще со времен Монти Пайтона. It's time for you to grow up and accept responsibility. Your poor father would be appalled at your lack of promotion. Mother, I just wish you would stop interfering. I don't want promotion. I'm happy where I am. No, you're not. Бразилия наполнена огромным количеством визуальных деталей и отсылок. Фильм своим стилем, конечно, тяготеет к эстетике немецкого киноэкспрессионизма. Метрополис Ланга — первое, что приходит на ум, и американского нуара 40-х, вроде «Мальтийского сокола» Хьюстона. Музыкальное сопровождение написал Майкл Кеймен, до этого работавший над струнными аранжировками в композиции Here Comes the Rain Again Eurythmics и саундтреком «Мертвой зоны» Кроненберга. Впоследствии он приложит руку к написанию музыки для франшиз «Смертельное оружие» и «Крепкий орешек». Одной из выдающихся сторон Бразилии, безусловно, является операторская работа. Роджер Пратт через движение камеры смог передать сюрреалистическую атмосферу тоталитарной бюрократии. Oh, God. Oh, Jesus. Oh. Oh. Shit. We're all in it together, kid. Бразилия оставила заметный след в истории кинематографа. Тим Бёртон использует ее визуальные наработки в кинокомиксе «Бэтмен». Оператором, кстати, тоже стал Пратт. Режиссер «Ворона» Алекс Проэс снимет фильм «Темный город», продолжающий эстетику неонуара в антиутопиях. Начало драмы «Дитя человеческое» Куарона делает своеобразный оммаж к творению Гиллиама. На премии «Оскар» в категории «Лучший оригинальный сценарий» Бразилия незаслуженно уступила криминальному триллеру «Свидетель» Питера Уира. Отбить бюджет прокатом в Соединенных Штатах не получилось, но отзывы зрителей и критиков были в основном положительными. Сегодня Бразилия стабильно входит в список лучших фантастических фильмов за всю историю кинематографа, как одна из самых интересных, ярких и нестандартных примеров антиутопии в кино. Гиллиам же впоследствии снимет прекрасных 12 обезьян и культовый «Страх и ненависть в Лас-Вегасе», а закончит невнятными картинами вроде «Теорема Зеро». Старый мир доживает свои последние дни. Последние всплески ядерной угрозы на фоне ожидания лучшей жизни. Кто знает, сколько еще продлится это противостояние систем. Желание многих изменить существующий порядок велико. Солнечные 80-е проходят свой экватор. Привычный мир, строившийся десятилетиями, рухнет, словно его никогда и не было. Завтра открывает удивительные возможности.
Кому деньги, власть и всемирное признание, а кому бесконечные страдания, фантомные боли и веймарский синдром. Последствия, которые принесет ветер перемен, окажутся совершенно неожиданными. Но кто воспользуется плодами великих изменений? Впрочем, вы и так знаете все эти громкие имена. Мечты миллионов обратятся в прах, и никто не спасется от надвигающегося будущего. N Foundation. История жанра антиутопия. Акт 2, глава 2. Оставайтесь на связи, все ссылки в описании. С глубокой скорбью извещают партию и весь советский народ, что 10 марта 1985 года в 19 часов 20 минут после тяжелой болезни скончался генеральный секретарь Центрального комитета Коммунистической партии Советского Союза, председатель Президиума Верховного Совета СССР Константин Устинович Черненко. Товарищ Громыко, он внес предложение избрать генеральным секретарем ЦК КПСС товарища Горбачева Михаила Сергеевича.